Мгм. Всех приветствую! С вами Керим Жумадилова. Сегодня для вас специально для канала про Beauty KZ мы снимаем о массаже лица, а именно моделирующий массаж лица и шеи. Мы очистили кожу, уже после очищения мы начинаем массаж. Я массаж начинаю в зоне декольте. В зоне декольте обязательно делаю дренаж, потому что здесь у нас находятся ключичные лимфатические сосуды под ключицей, поэтому обязательно проработать нужно зону декольте. Вот круговыми плоскостными движениями я начинаю от центра и буду движение вводить в сторону от ключицы вниз к подмышечной впадине, буду сливать. Угу. В зоне декольте я поработаю где-то минуты 3-4. Угу. Валиками провожу вниз и в сторону. Этот массаж, моделирующий массаж лица и шеи, очень хорошо восстанавливает тонус кожи, а также тонус мышц. То есть наша основная задача – это освободить клеточное пространство, работать с дефиброзирующими массажными приемами, но в то же время мы не будем травмировать кожу, так как ранее, как уже сказала, кожа у моей пациентки очень тонкая. Потихоньку я перехожу на зону платизмы. Наношу обязательно масло. Угу. Выполняю вот такие вот дренажные приемы массажа по сосцевидному отростку вниз к ключице, а также вниз к подмышечной впадине. Я соединяю. Здесь обязательно нужно брать под нижнечелюстное пространство, так как здесь у нас протекают лимфатические сосуды. И эта зона как раз-таки зона, которая собирается ненужная жидкость, токсичная вода и создает нам не очень приятный второй подбородок. Но с этим можно бороться, можно корректировать и потихоньку убирать. Конечно, массаж, если практиковать, то нужно делать регулярно. Регулярно имеется в виду, если вы берете салонную процедуру, то количество сеансов зависит от пациента, от ее запроса, а также от ее проблемных зон. Например, в данном случае я бы сделала полноценный курс, который состоит от 6 до 8 процедур с промежутком 2-3 дня. Угу. Нижний овал лица. Также хочу отметить, у любого типа старения, хоть это мелкоморщинистый, хоть это мускульный тип старения или деформационно-отечный, бывает и усталый тип старения. В любом случае у всех типов старения есть огромные плюсы и минусы. В данном случае у нас хорошо сохранен овал лица. Но кожа покрыта мелкими морщинами, поэтому я хочу поработать на овал лица, а также на скуловую часть потихоньку заходя, но при этом я беру проблемные зоны здесь, в данном случае это круговая мышца рта. Видите, здесь у нас чуть-чуть появились уже кисетные морщины. Я потихоньку хочу повернуть голову
И начинаю от угла рта. Здесь как раз таки находится мышца, которая отпускает угол рта и нижнюю губу. Начиная отсюда, я ухожу от центра к периферии. Видите, я здесь стараюсь не травмировать, да и не буду травмировать я кожу, потому что я работаю как на масле, так и без масла. Но уже специально выбираем тщательно технику массажа, приемы массажа. Данная техника очень хорошо тонизирует щечную мышцу, поднимает уголки рта. Давайте, чтобы синхронно было, я потихоньку поверну голову в следующую сторону и повторю движение. Угу. В этом массаже что хорошо, если ваш пациент не хочет, чтобы вы делали массаж на масле, личные предпочтения есть, вдруг она со своим кремом пришла, то с легкостью можно заменить. И перед массажем обязательно сделайте пару дыхательных практик для того, чтобы снять отечность. Как часто можно делать массаж для тонкой кожи? Я бы порекомендовала делать для тонкой кожи массаж 2 раза в неделю. Вот стабильно 2-3 раза в неделю можно. При этом можете использовать вот такие тонизирующие техники массажа. Многие боятся, что тонкую кожу можно растянуть. Растянуть вы не можете, потому что у нас генетически заложен эластиновые волокна, поэтому нет оснований бояться, что у вас кожа растянется. Главное делать по массажным линиям. И вот такие тонизирующие движения даже в самом массаже можете использовать. Кончиками пальцев, вот кончиками пальцев, вы еле дотрагиваетесь до кожи. Можно чуть-чуть надавить и при этом выбирать вот такие вот быстрые движения, быстрые движения. В зоне вокруг глаз я сейчас отдельно покажу. Я поработала в круговой мышце рта. Здесь обратите внимание, у нас есть мышечные крепления. Это мышца, опускающая угол рта, и мышца, опускающая нижнюю губу. Да еще тут у нас подбородочная мышца есть. Поэтому здесь я бы сделала вот такие круговые движения. Вверх и фиксирую. Когда мы выполняем технику пельмешки, я бы попросила своего пациента немножко расслабить, не сожмуривать. У нас здесь красная кайма есть, да, и контур губ. С годами, конечно же, с возрастными изменениями контур губ теряется. Но в данном моделирующем массаже, так как я прям тщательно акцентирую внимание в зоне круговой мышцы рта, чтобы скорректировать вот эти кисетные морщины, поработать над тонусом мышц, а также уплотнить и на контур губ воздействовать. Поэтому я попросила бы клиента не сожмуривать, и вот эту технику я чуть-чуть побольше сделаю. Угу. Как будто я отрываю ткань, знаете, от надкостницы. Вот так вот делаю. Угу. И потихоньку приподнимаю уголки рта. Обязательно фиксируем. Угу. После того, как я отработала нижнюю треть лица, я перехожу на скуловую зону. В скуловой зоне у нас крепятся мышцы, которые поднимают уголки рта, верхнюю губу поднимают. Здесь у нас крепится мышца носовая,
Поэтому, когда мы смеемся, здесь могут появляться мелкие морщины в зоне переносицы. Поэтому обязательно круговыми движениями от ноздрей вверх поднимаясь, немножко проработайте в зону вокруг носа. Здесь мы воздействуем и на сосуды, и на мышцы, и на венозный отток, потому что вот это движение само собой улучшает венозный отток, чтобы у нас отечности не было. И как вы заметили, мы потихоньку приближаемся к зоне круговой мышцы глаз, к зоне глаз. В зоне вокруг глаз тонкая кожа, и в зоне платизмы тоже очень тонкая, поэтому за этими зонами нужно делать тщательный уход. В массаже моя задача не только проработать мелкие морщины, но и обратить внимание на мышечные крепления. Это мы должны обязательно учитывать. Мышечные крепления, это имеется в виду, вот она круговая мышца глаз, да, и она крепится на внутреннем уголке глаз. Слизная и глазничная часть бывает у круговой мышцы глаз. Итак, я вам показываю технику массажа. Техника массажа. Я бы отработала сначала одну часть, то есть левый глаз. Какие проблемы часто встречаются? Это мешки под глазами, это может быть синева под глазами. Выполняя данную технику, мы улучшаем микроциркуляцию и также расслабляем круговую мышцу глаз. На следующую зону я перехожу. Круговую мышцу глаз проработали, я потихоньку соединяю все вот эти техники и акцентирую внимание на внутреннем уголке глаз, так как у нас находится здесь мышечное крепление. В зоне вокруг глаз у нас еще какие проблемы может быть? Это может быть нависшее веко. Поэтому я беру вот такие вот дефиброзирующие массажные техники и как бы нажимаю на надкосницу, на верхнюю часть чуть ниже брови, да? И на нижнюю часть обязательно, на нижнюю зону. То есть у нас же орбитальная кость не только сверху, да? Она же у нас круговая. Поэтому я больше акцентирую в зоне вокруг глаз вот таким вот образом. Дальше я продолжаю поднимать верхнее веко. То есть здесь мы соединяем с лобной зоной. От зоны роста волос, я сейчас имею в виду наши бровки, да, я приподнимаю вверх и делаю вот такие вот растирающие движения. И еще одна наша задача — это зоне лба. В зоне лба, если вы смотрели наши другие ролики, мы обязательно прорабатываем волосистую часть головы. Но сейчас, так как я уже на масле, я заходить в сухожильный шлем головы не буду, но если ваша пациентка или моя пациентка разрешит, то я могу зайти в сухожильный шлем и проработать до макушки. Но иногда бывает, после массажа пациент хочет пойти дальше на мероприятие или куда-то спешит, а жирной головой выходить не хочется. В таком случае вы можете до массажа лица проработать отдельно волосистую часть головы. Здесь у нас мелкие поперечные морщины могут быть, поэтому я буду делать вот такие вот движения шанельки. Как я уже сказала, массаж имеет нейроседативное воздействие, и во время массажа моя клиентка даже уснула. Это хорошо. Ой, вы
уже проснулись, но на миг вы уснули. Я немножко приподнимаю заднюю поверхность шеи. Расслабьте голову, расслабьте, не помогая мне. И общее. Еще на тонизацию пару техник. Кровь забежала, микроциркуляция улучшилась, тонус кожи улучшилась во время массажа, да и после массажа. Эффект будет от любого массажа пролонгированным, если вы на регулярной основе делаете дома и самомассаж, и посещаете салон, делаете профессиональный массаж. В данном моделирующем массаже лица, шеи мы затронули все части лица. Это поднижнечелюстное пространство, это круговая мышца рта, это скуловая зона, круговая мышца глаз и лобная зона. После массажа обязательно я бы сделала еще лимфодренажные техники на зону шеи и на зону декольте. Все-таки для того, чтобы добиться ярко выраженного эффекта, чтобы после первой процедуры был эффект на лице, обязательно прилегающие зоны к лицу нужно проработать. Теперь я вам показываю потихоньку дефиброзирующие техники массажа. Данный прием можно выполнять как на зоне декольте, так и на шейно-воротниковой зоне. Зона декольте у нас тоже стареет, и тут тоже мелкие морщины, вот такие вот V-образные появляются. Поэтому обязательно, даже когда вы дома наносите крем, выполняете самомассажные техники, зону декольте не пропускайте. У нас здесь выше грудной клетки крепится подкожная мышца шеи, которая начинается от грудной фасции, обволакивая, крепится на краях нижней челюсти. Помним, да? Поэтому уголки рта, наша задача, если поднять уголки рта, наша задача, если приподнять овал лица, то зону декольте мы обязательно прорабатываем. В зоне шеи что я могу дополнительно рассказать? Чуть-чуть я голову немножко на 45 градусов поворачиваю и обязательно затрагиваю боковую поверхность шеи, не только зону платизмы, но и боковая поверхность шеи. Обязательно. На этой зоне у нас проходят магистральные сосуды. Да? Если снимать отечность, не только зону лица, но и зону шеи, обязательно вы круговыми движениями можете проработать. Это я на масле показываю, да? И сливать от ключицы вниз к подмышечной впадине и сделай вот такие вот дренаж, помпажные техники. Обязательно я прорабатываю с трапецией вместе. Это моя любимая техника массажа при массаже лица. И я потихоньку меняю на вторую зону. Расслабьте шею, да? Не напрягаем. Я спускаюсь вдоль сосцевидного отростка, я даже начинаю от задней поверхности уха. Вот там, где у вас растет волосы, да, чуть ниже от сосцевидного отростка, вниз спускаетесь к ключице и дальше соединяете. Сегодня я постаралась в этом ролике дать полноценную информацию о массаже моделирующем. И этот массаж я оформила как онлайн, и можно обучиться любому мастеру, кто хочет повысить свою квалификацию, а также радовать своих клиентов новыми техниками массажа. Подробно в описании мы оставим ссылку, а также ждите наших следующих роликов. С вами была Жумадилова Айгерим. Спасибо за внимание.